И снова всех приветствую, друзья, на канале. У меня прям целый марафон из новых видео, то есть там и рекламные есть, конечно, разумеется, без этого уже никак, денежка нужна. Но в этом обзоре речь пойдет о видеокарте, которую я купил, да в коем-то веке купил за свои денежки, именно простую видяху, причем отличную видеокарту, чисто для работы вместо 1050 Ti. Да, я за последние 2 месяца, то есть работаю, сижу за компьютером максимально приближенным к тому, что используют 90% людей на моем канале. Это старенький i7, по-моему, там 7700 на 4 ядра 8 потоков и видяха 1050 Ti. Я снимал видео об этой сборке вот буквально недавно, и вот я решил купить наконец-то нормальную новую видеокарту на Авито, что при этом сэкономить, причем новую видеокарту, а не просто там, знаете, новая, но все равно бэушная, а именно вот прямо запакованную, то есть абсолютно нулячую. Причем мне очень повезло, я нашел объявление чувака, который продает какие-то там свои запасы, то ли 10, то ли 15 видеокарт, что-то, видимо, не подошли они ему там со временем. Возможно, было там падение майнинга, или он купил их по высокой цене где-нибудь там, не знаю, в Китае. Ну, в общем-то, не знаю, это уже не моя история, но, короче, встречайте, это новая запакованная GTX 1660 Ti в крутом исполнении на 3 вертушки за 12 500 рублей, что примерно $135. Цена просто очень хорошая, это не подвальный Китай, всякие там Чунь-Сунь, Джинтау и так далее, это брендовая видяха от Colorful, это топовый Китай, я думаю, все знают, что это за фирма, и тут даже спорить нет смысла, эти парни нормально делают свои видеокарты, и за 12 500 это, ну, пожалуй, лучшая цена, что я сумел найти вообще в интернете. Везде такие 1660 Ti стоят новые от 15 до 16 тысяч, и то эти 15-16 это лютейший Китай, поэтому и тут как бы все понимают, что за 12 500 это просто отлично, сравнивать просто нет даже смысла. Короче, что я хочу вам сказать, я купил предварительно, оплатив заказ, и карточка приехала ко мне спустя 3 дня, полный комплект, все запаковано, были все пломбы на месте, это абсолютно новая видеокарта, и тут уже ну никак не обмануть. Я по запаху уже понимаю, где новые железки и те, что были восстановлены или после там профилактики. Итак, сама видеокарта собрана по традиции очень крепко, у меня была пару лет назад именно такая же модель, то есть версия, по-моему, там 1660 Super, и я даже ронял ее на пол пару раз, ну так серьезно она падала, и все равно она была целая и все прекрасно работало. Очень крепко собрана видеокарта, сборка отличная, длина видеокарты 29-30 сантиметров, она влезла в мой корпус там буквально в притирочку, однако и корпус сам довольно маленький, и при этом видеокарта имеет 3 небольшие вертушки, плюс бэкплейт металлический, что для такой видеокарты на 120 Вт это просто с очень большим запасом. Температура будет, ну я думаю, там не больше 60 с копейками. В общем, сборка и прочность 10 из 10, и особо больше даже здесь нечего рассказывать, но разве что на корпусе есть интересная кнопка, это переключение BIOS в режим турбо и также в режим Silent, то есть тихий. Турбо это понятное дело, здесь не нужно объяснять, автоматом видяха опустится до предела, а режим Silent, если нажать, то понижаются частоты и теплопакеты, значит будет ниже температура, но мы будем все тестировать в режиме турбо на моем бюджетном, скажем так, ПК на стареньком процессоре, и это вполне верное решение, чтобы максимально приблизить условия к реальным, а не поставить, знаете, там 1660 Ti вместе с i9 13900K, и видяха там хочешь не хочешь улетит просто в небо с таким железом. У меня, конечно, есть такой компьютер, то есть такая машина с i9 13900K, это не мой компьютер, я буду снимать о нем видео, скоро обзор, но я решил все же смоделировать сборочку максимально близкую к реальности, ведь видяху за 12 тысяч, ну, понятное дело, покупают явно люди не с i9 13900K за 60 тысяч, а берут обычные простые люди, там 1660 в сборочку, например, с i5, с i3 там или с Ryzen стареньким. Короче, вы поняли мою задачу, и начнем, пожалуй, сразу по традиции с Rainbow 6. В общем, я решил, парни, все тестировать на ультра, все тесты тупо выкручиваем на максимум Full HD и 16, то есть 1660 Ti имеет, напомню, 6 VRAM видеопамяти, и по идее она справится даже с ультра настройками. Итак, я еще раз повторюсь, выкрутил в Rainbow 6 все на максимальных, и видим с вами примерно 140-180 кадров при любом раскладе. То есть я ставил себе цель под монитор на 165 Гц выжать в радуге, ну хотя бы там 150-160 кадров, и в целом у меня это получилось, то, на что я и рассчитывал, потому что 1050 Ti до этого с трудом тянула ультра, там хотя бы 70-80 кадров, и то это были даже не ультра, а средневысокие, при этом прирост получается буквально плюс 200%. Про температуру я молчу в этом случае, вы сами все видите, и вроде бы даже старенький проц i7 7700 тоже трудится на полную, все еще есть
есть в нем силы, хотя 4 ядра 8 потоков это уже минимально в 2023. Окей, друзья, идем далее. Теперь давайте усложним задачу и запустим, например, новинку, относительную новинку. Это Atomic Heart на Ultra Full HD. Да, это не средние и даже не очень высокие, это ультра настройки. И как видим, 1660 Ti даже в новинке выдает от 70 до 90-100 кадров на открытых насыщенных локациях. То есть можно прекрасно пройти Atomic Heart даже на карте за 12 тысяч. И не стоит при этом покупать за 25-30, если у вас монитор Full HD. Самое важное, что проц был, ну хотя бы там i3 12100 или там i5 9400, 10400 и будет вам примерно такой же результат, без проблем. От лица предприятия 3826 представляю вам устройство будущего. Ладно, в конце, друзья, давайте я уже решил заканчивать и проверим что-то, вот, например, автосимулятор Forza Motorsport 7 часть. И тут все по традиции я выставил на ультра, и думаю, даже здесь не стоит ничего комментировать, вы и так все прекрасно видите. 100-120 кадров тащит с большим запасом видеокарты, и можно ставить даже 2К. Короче, что я хочу вам сказать в завершении. Друзья, если вы собрали примерно такой же ПК из говна и палок на старом процессоре или там старой материнке, самое важное иметь хотя бы проц на 4 ядра 8 потоков и 16 оперативы в двухканале, и вам для Full HD монитора сегодня более чем хватит видеокарты 1660 Super или 1660 Ti. Внимание, для ультра настроек. Это, наверное, большая редкость, но я впервые за пару лет ощутил, что я действительно купил нормальную, адекватную железку, которая на 200% оправдывает свои вложения. За 12 500 рублей сегодня просто нереально найти что-то лучше. Ну, максимум, что можно купить сегодня в DNS за 12 500, это, например, там 1050 Ti или 1630 или там RX 6400. Ну и на фоне этой видяхи 1660 Ti это просто дерьмище, потому что 1660 Ti ну ровно в 2 раза быстрее этих видеокарт по 13 тысяч, а сама же 1660 Super стоит сегодня в DNS от 23 до 25 тысяч, и это не 12 500, вы уже сами понимаете, так что мне, наверное, реально повезло, как-то так, в общем. На этом, друзья, будем, наверное, уже заканчивать. Всем еще раз спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, я буду еще что-то покупать. Напишите в комментариях, что бы вы хотели еще увидеть. И на этом как бы все, мои полномочия окончены. Увидимся уже через пару дней. Всем удачи и пока-пока.